Йоу, всем привет! Меня зовут Ватоша. Добро пожаловать на мой канал. Идем с пёселем в лес. Вон он за мной. Пробирается. Ему тяжело, но он идет. У нас сегодня такая жара. Духотища. Вообще лютая. И специально приехал в лес вот вечером, чтобы не так сильно погибать от жары. Потому что вообще невозможно. Пёсель идет. О, смотрите, бежит. Все, тропинка. Сейчас ему уже легче стало. Ну давай, вспоминай, ты же тут ходил. Помни должен, куда идти. Сегодня будет ночевка в домике на дереве. Долгожданное видео. Я обещал вам давно. И вот потеплело. Можно идти так, чтобы ночью комфортно было, тепло. Давайте, устраивайтесь поудобнее. Доставайте что-нибудь покушать, вкусненькое. Лимонадик, квас. И погнали! Тихо, стой. Камера. Камеру кушать нельзя. Одного снял. Вот здесь вот на мордочке ползал. Больше вроде как нет. Ну все. Бегай. Гуляй, свобода, пёсель, гуляй. Пока оставлю рюкзак здесь, в беседке. Туда его тащить нет смысла, в хижину. Поднимать в домик тоже. Потому что есть дела еще внизу, возле домика. Но об этом чуть позднее. Сначала расскажу про пёселя. Очень сильно переживаю по поводу клещей. Потому что вот во влоге вы уже видели, что его укусил клещ. Я ездил к ветеринару, вытаскивал. Но на нем было много клещей. Один укусил. После этого сразу же я накапал ему на холку специальные капли, которые впитываются в кровь. И если клещ кусает, то он сразу же умирает. Плюс на нем ошейник от клещей, который в прошлый раз, кстати, так и не помог. И вот, после того, как накапал я на него капли вот эти, мы пошли гулять, и его снова укусил клещ. Это было в парке. Но он уже сразу же умер, этот клещ. Не успел напиться. Но дело в чем? Что клещи для человека, вы знаете, да, переносят энцефалит, а для животных это другое заболевание. Забыл, как называется. Пироплазмоз. Так вот, после этого укуса через несколько дней я решил сдать анализ пёселя вот на этот пироплазмоз. И он оказался положительным, к сожалению. Но повезло, что я сразу это заметил, и нам сейчас ставят уколы. То есть 2 уже поставили, сегодня поставили 3. И еще 3 дня нужно ходить каждый день, чтобы ставили антибиотики, а потом еще 10 дней пить таблетки. Очень такая опасная штука. Может быть летальный исход, поэтому я за пёселя переживаю. На себе я клещей не ловил, поэтому вот пёсель такой уязвимый. Давайте проведаем домик на дереве. Вот это все хочу сегодня разобрать. Вот тут уже оно напилено. Просто нужно раскидать, чтобы вот здесь можно было спокойненько ходить. Вот тут тоже все убрать. Это давно мы напиливали специально, чтобы я мог потом один разобрать. Ну и где-нибудь вот здесь, когда это все разберется, нужно будет сделать костер. Сегодня буду пробовать новый вид костра в яме. То есть нужно будет выкопать яму. И это будет с одной стороны
безопасно. И такой вот новый эксперимент. Опа. Ого, тут паутина. О, смотрите. О, паук. Сплел вот здесь паутину. Вот она, если вам видно. Это вот столько. Меня здесь не было. Но, к сожалению, придется ее порвать. Мне сегодня здесь спать. Ненавижу паутину. Вообще. Особенно, когда идешь, она тебе вот здесь на лицо, на волосы. Это очень такое мерзкое ощущение. Ну что, здесь все целое. Все на месте. Единственное, вот сюда вот на стол нападали иголки. И смотрите, печальная новость. У меня разъехалась крыша. Вы ведь помните, я все плотненько делал. Щелей не было. Ох, тут вот выпало. Ё-моё. Да уж. Видимо, от того, что здесь все шатается вот от ветра, от всего вот этого. Видимо, и крыша у меня расползлась. Но, надеюсь, сегодня ночью дождя не будет. Пёсель, пёсель. Водичка, вот, пей. Специально тебе налил. Пёсель, как и я, хочет пить. Поэтому вот сделал ему такую ямку и в пакет налил водички. Пёсель, стекай. Более-менее разобрал. Посвободнее хоть стало. Вот смотрите, что, Пёсель, что ты делаешь? У тебя что, палок нет? Вот смотри, сколько палок. На, бери, играй. Все, бегай сколько хочешь. Он их грызет все время. Может быть, вот эти мелкие еще в кучку сейчас сложу. Это у меня на растопку они пойдут. Ну, а вот здесь в центре, наверное, можно будет организовать костер. Землекоп копает тоже, увидел, что я начал копать, и сам давай тоже ямку делать.
выкопал вот такую ямку, ну, глубиной сантиметров 30, наверное. И чтобы теперь туда поступал кислород к нашему огню, вот здесь нужно сделать небольшую такую траншею. То есть глубиной сначала такой же, как и вот эта яма, а потом на убыль, на убыль, на убыль и вот так вот наверх. Ты чё палки-то берешь? Это на костер. Пёсель. В хижине взял бересту из моих запасов. Пёсель. Он уже там копает мою яму. Посмотрите. Ну-ка, нельзя. Это же невозможно. Костер вовсю уже разгорелся. Прилично так горит. Даже вот здесь на расстоянии сколько? Метра полтора. Я ощущаю тепло. Там пока что мелкие палки, ветки. Они вот сейчас разгорелись. И пойду до хижины. Принесу хороших дров. Таких конкретных. Чтобы они подольше горели. Чтобы тепла от них было побольше. На улице тем временем становится не так жарко. Замечаю с каждой минутой, что комфортно так. Пускай там пока прогорает, а я пойду в беседку и замариную то, что сегодня будем с вами запекать. Многие переживали по поводу умывальника. То, что он у меня стоит на стене хижины. И когда я умываюсь, течет вода, и от этого у меня сгниет хижина. У меня ответ такой. Я так редко умываюсь. Вот здесь вот пользуюсь этим умывальником. И там такое маленькое количество воды попадает на хижину, что она скорее сгниет от дождей, а от снега, который весной тает. Вот от этого она сгниет быстрее, чем от того, что я там раз-два в неделю умоюсь, и там какие-то капли попадут на стенку. Так что не переживайте, все будет с хижиной в порядке. Ну а готовить я сегодня буду
овощи с мясом, запеченные. Значит, у меня есть перец болгарский, морковь, лук, мясо и помидор. Это я все буду запекать. И еще есть огурчик 2 и еще 1 помидор. Это я сделаю салатик. Также, смотрите, еще взял на перекус банан себе, яблоко пёселю. И еще в рюкзаке у меня там тоже пёселю покушать, потому что он много кушает. А там макароны с индейкой. Вот, тоже взял ему на всякий случай, вдруг это он не будет кушать. Ну, начну тогда сначала с овощей. У меня мясо еще не растаяло. Я надеялся на то, что пока я доеду, оно растает. Из морозилки достал. А вот что-то пошло не так. Не до конца оно еще растаяло. Болгарский перчик, сладенький. Нарезаем его. Сегодня у меня получается такая первая ночевка и вообще первый серьезный поход с пёселем. Когда он уже мой. Не когда я его нашел, там встретил, а вот он прям мой. Жизнь изменилась кардинально. Собака требует много времени, много внимания. Так что как будто бы у меня маленький ребенок теперь. Конечно, это несравнимо, но учитывая то, что раньше я жил свободно, что делал, то и хотел, но теперь вот нянчусь. Кто не смотрел влог, я ходил с пёселем к ветеринару, и он определил, что ему 8 месяцев. Примерно там по зубам он смотрит, что они уже сменились, все коренные, молочных нет. Вес у него 14 килограмм. Там 14,2, 14,8. Туда примерно. Туда-сюда он. Как поест. Ну и ветеринар сказал, что больше он уже не будет. Таким примерно и останется. Там килограмма 2 наберет, может быть. Так, теперь лук. Опа. Ну ничего, вроде мясо режется, значит нормально. То мне казалось, что оно прям совсем ледяное. Многие не поняли и подумали, что я пёселю до сих пор не дал кличку. На самом деле пёсель — это и есть кличка. Потому что, помните, я вас спрашивал тогда в комментариях, и вы предлагали разные имена. И мне тогда понравилось Тоша, Татоша. Кстати, в детстве мягкую игрушку, по-моему, так называл. И я попробовал его так называть: Тошка, Татошка, Тоша. И знаете, как-то вот язык не поворачивается. То есть я говорю и смотрю на него и думаю, ну не Тоша это. Вот совсем не Тоша. Думал и потом решил, а пусть будет пёсель. Вот как само пришло, как я его начал называть, так, я думаю, и должно быть. Потому что вот пёсель подходит. Все уже вы пишете в комментариях, мне там ВКонтакте, в Инстаграме. Все пишете пёсель, пёсель, как там пёсель. И вот, кличка прижилась, поэтому пёсель — это его имя теперь. И даже когда я ходил к ветеринару, меня спрашивали, как зовут собачку, я говорю пёсель. И все так поулыбались, и нормально. Потому что имена разные есть. Я думаю, пусть у меня будет такое. Необычное, зато вот оно
Как говорится, само пришло и подходит. Смотрите, как много получилось. И даже не влез второй кусок мяса. Вот он у меня остался. Некуда уже складывать. Думаю, потом отдельно его в фольгу просто сложу и запеку. Нужно теперь все это полить маслицем. И посолить. Больше никаких приправ не буду использовать. И солить я тоже буду чуть-чуть, потому что буду кормить пёселя. А ему, ну там, соленое, острое, такое нельзя. Ну и давайте второй кусочек мяса тоже приготовим. Так, чисто соль, масло, больше ничего здесь не будет. Несу пирожки в фольге. Пока делал второе мясо, у меня камера отключилась. Но я его просто залил маслом и посолил. Вот в маленький брикетик сделал. И сейчас закинем это все в угольки. О, какие хорошие, краснючие. Жар очень большой, главное не проглядеть. Я думаю, минут через 10 приду, переверну, и еще минут через 10, по идее, должно быть готово. Потому что там только мясо, а остальные-то продукты готовые. Это макарошки с индейкой для пёселя. Я сейчас буду кушать, а он вдруг не будет. Красавчик. Вот и все. Пожалуйста, весь контейнер съел. А вы знаете, какая у меня проблема? Я забыл спальный мешок. Пенка-то у меня здесь была, в хижине, а спальный мешок я не взял. Это очень плохо. В любом случае, ну, конечно, ночью будет тепло, обещали там градусов 15. Но обычно под утро подмерзаешь. Ну ладно. Что ж, буду надеяться, что ночь будет теплая. В общем-то, поднял наверх рюкзак, пенку. Там у меня еще внизу готовится. Сейчас все доготовится, и я сюда это принесу. Но перед этим у меня еще есть такой небольшой сюрприз.
Помните, на день рождения Леха подарил мне фонари. Вот эти вот фонарики. И я хочу их достать и вот так вот тут в домике развешать. Я думаю, будет очень классно и уютно. Так, второе мясо принес. На лопате. Опа. Это коврик, на котором будет пёсель спать. Из хижины. Ну и теперь самое сложное — поднять сюда пёселя. Так. Оп. Тяжелый. Так, давай. Подожди. Думаю, тут сейчас с тобой пойдем. Залазь. Ой, умница. Фу. Давайте откроем. Тут 25 лампочек. Длина не помню. Ну, достаточно много. Так, как же. Надо как-то это все достать и развесить. И не запутаться. Тут есть вот такая вот солнечная батарея. Не знаю, работает она или нет, но внутри нее есть пауэрбанк. И получается... О, видите, горит. А если ее достаешь, и она попадает на свет, то она не горит, видите? Так. Здесь у нас, значит, будет сам блок. Вот я потом снимать-то замаюсь. Уже не терпится включить и посмотреть, как это будет выглядеть. Так. Отлично. Ну что, готовы увидеть красоту? Вау! Вы посмотрите! Это кайф! Так классно! Я не ожидал, что так будет. Как меня видно? Ну вообще. Ой, пёсель, извини. Я доволен. Так, вообще шикарно. Оно того стоило. Я добавил света, потому что в камере темновато. И я думаю, самое время достать мое блюдо. Мясо потом, на утро оставлю. Просто приготовил его, чтобы оно не испортилось. Так. Надеюсь, там все приготовилось. Ай, горяченькая. Хотел сказать, переживаю, как всегда.
Ох ты, хорошо как. Смотрите. Ой, сок там. Так. Немножко прибраться тут. Такое немного спонтанное видео будет. Вот это. Но надеюсь, чем живее, тем интереснее. Обязательно салат. Давайте дегустировать. Самое главное, чтобы мясо еще пропеклось. Так, ну вроде беленькое. С лучком. Да, отлично. Все пропеклось. Все горячее. По соли угадал. То есть оно и в меру, и не перебор. Для пёселя тоже подойдет. С таким видом я еще никогда не кушал. И с вот этими лампочками. Находясь на 2-метровой высоте в домике на дереве, который я сделал, Леха мне помогал. Это вообще какие-то непередаваемые эмоции, ощущения. Просто если бы я здесь ночевал, скажем, в холодную погоду, то такого кайфа бы не было, однозначно. Салатик. У меня сегодня пир на весь мир. Давайте, всем приятного аппетита, кто тоже кушает вместе со мной. Вот такой вот шикарный вид сегодня в моем домике на дереве. Вы можете себе такое представить? А вот там горизонт видно, деревья. Тут вот у меня шикарная поляна, овощи с мясом. Тут салатик. Тут вот вафельки к чаю. Вот термос тут. Мы с пёселем, смотрите, вот. Сидит он, лежит, отдыхает, уже покушал. Я ему разрешил сюда, на скамеечку, потому что что он там на полу будет на дырявом? Вот здесь лежит. Ждите, скоро будет очень интересная серия. Так, покушал. Заворачиваем. Чтобы это до утра лежало. Мяско оставим пока тоже. Это, по-моему, самая лучшая ночевка в моей жизни. Единственное, знаете, за что я переживаю, так это то, что из-за того, что домик находится на высоте, и лампочки, да, на высоте, то откуда-нибудь издалека, возможно, могут вот этот вот свет увидеть. Ну, кто-нибудь там из людей, которые пойдут там в лес, не знаю. На самом деле, здесь кто-то бывает очень редко, тем более ночью. Но вот такое вот небольшое в голове сомнение у меня есть. Достал из рюкзака свитер. Хорошо, что я его сегодня взял с собой. Причем я его брал так, как в прошлый раз, чтобы в подушку засунуть. И вот он мне пригодится. Сейчас надену его, чтобы на всякий случай ночью было теплее. Хотя я сейчас сижу, мне вот так вот комфортно, мне даже не хочется рукава закатать. Как-то очень удивительно, что так тепло и что нет комаров. Это вообще удивляет. Пёсель тут вон. К утру обычно начинает холодать. Прям вот перед самым рассветом становится очень зябко.
Спускаюсь показать вам вид на домик снизу. Так, пёсель, ты сиди. Сиди. Никуда не выходи. Так, сейчас посмотрим. Я надеюсь, вам видно. А если не видно, то вот фонарик включу. Обалденно, да? Ой, пёсель там занервничал, уже скулить начинает. Ну, в общем-то, вот такой вот вид. Там небо еще не совсем темное. И вот мой домик на дереве с гирляндой. Закапываю яму, потому что угольки остались, и чтобы они не тлели, чтобы ничего не загорелось, думаю, надо это все закопать дело. Ждешь меня? Испугался, что я уйду? Нет, я не уйду, я тебя не брошу. Так. Опа. Опа. Решил плед положить. Вот так вот улегся. Плед расстелил. Пока положил. Пёсель лежит на вот этой пенке, которая из хижины. Я думаю, если будет холодно, то я пёселя к себе возьму. И мы вместе будем лежать, я думаю, и согреемся. А так я вот даже пока укладывался в свитере, мне даже жарко стало. Давайте я фонарь выключу тоже. Оп. О. Так даже как-то поуютнее. Давайте, буду спать. Всем спокойной ночи. Если что-то необычное будет, замерзну или комары начнут съедать, то обязательно включусь. Пёсель, ты чё? Ты камеру так уронишь? Давайте, спокойной ночи. Положил пёселя на себя, чтобы он там не грустил, чтоб теплее было. А под голову себе рюкзак положил. И лежу. Капюшон накинул, а то что-то комары стали одолевать. Ну, пока еще не сплю. А пёсель умудряется ртом ловить комаров. Всем доброе утро! Ох, тесновато, конечно, спалось. Тесновато, жестковато, ну ничего, я справился. Дождик закапал. Как по заказу, я проснулся и дождь пошел. Вот это мне повезло. Вот буквально минуту назад начал капать. Пёселя еле спустил сейчас. Это вообще... Не знаю, больше, наверное, не буду его туда поднимать. Невозможно. Очень сложно было его спускать. Поднять еще нормально, а вот спускать вообще. Я еще то, что сонный, я думал, мы тут сейчас вместе упадем. Давайте перекусим. Видите, да? Я вот эту пенку, которая была на полу изначально для пёселя, я ее вот сюда сбоку поставил, потому что когда лежишь, если спиной поворачиваешься или просто лежишь, вот отсюда дул воздух, холодный, так сказать. А когда ее поставил, стало теплее. Ну, естественно, укрывался вот этим.
И пёсель на мне был. В какие-то моменты было жарко. Ну, он вот здесь в ногах был. Вот. В какие-то моменты было прям жарко. Но зато к утру, когда стало холодать, пёсель согревал собой меня, я его. Прям очень хорошо. Разогревать не буду, так. Сейчас съем половинку, а вторую пёселю отдам. Еще бы поспать, конечно. В хижине я высыпался побольше, получше. Было слышно все звуки, вот эти птицы очень хорошо было слышно. Отвлекали. И в какой-то момент, я не знаю, то ли это птица такая, то ли что. Ну, наверное, птичка. Затрещала прям так. И как давай, трещит, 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 трещит. Вот она мне сильно мешала. Хорошо, что не всю ночь это было. Еще же огород надо проверить. Я совсем вчера забыл про него. С этим костром, с готовкой. Ну, пёсель там скулит. Не стал его поднимать все-таки. Очень сложно спускать. А он же с утра в туалет хочет, поэтому я его сразу же первым делом спустил. И поднимать не буду. Иди кушай. Не, вот здесь кушай. Теперь нужно собрать гирлянду и все вещи, которые у меня здесь остались. Эй, пёсель, ты чё? Фотоловушку с собой брал, чтобы поставить на огород. Надо еще сходить до него, проверить. Дощечку вот эту всегда кладу к спине, чтобы было удобно, ровно. Порезал пёселю яблочко. Иди сюда, иди сюда. Он их так смачно ест. Хрумкает и хрумкает. Ну и пойдемте поставим ловушку и проверим наш огород. Так, ага, вот. Смотрите, растет, растет. Это подсолнух. Дальше. Это не то что-то. Или вот это вот подсолнух, возможно. А вот эти вот... Нет. Ну-ка, пёсель, не трогай. Вот это тоже подсолнух. Смотрите, взошел. Вот здесь еще 3. Прибавилось. Ну-ка, не ешь, пёсель, ты чё? Так, где еще? Вот тут. Много появилось. Там. Так, здесь что? Вот здесь 1. Там несколько. Пёсель играться хочет. Так, ты чё тут? Ну-ка, не копай. Вот, еще растет. Ну, вполне себе. Вполне. Вот еще. Вот. Ну, то есть, зашли подсолнухи. У нас дождик начинается. Поливать поэтому не буду. Пойдемте посмотрим
кукурузу. Ну, пёсель, ты что делаешь? О, а с кукурузой-то совсем плохо. Вот это, я не знаю, что это не кукуруза, скорее всего. Ну, в общем-то, от моих рядочков уже ничего не осталось. А, вот тут один росточек. И все. Остальное, вот смотрите, тут кто-то копал. И тут. А тут все уже, ничего и нет. Блин, обидно. Кукурузу-то тоже хотелось попробовать. Не знаю, видимо, тот, кто тогда копал, почему-то полюбил именно кукурузу, а не подсолнух. Потому что он как рос, так и растет дальше. Интересно. Ну ладно, что уж. Ловушку тогда ставить не буду, потому что... Ну, нет смысла. На кого ее тут ставить? Раз мой огород разграбили, так сказать. Ать, заберу. Не выдержал. Заберу у тебя палку и выкину. Так, смотри. Опа. Побежал. Опа, эту заберу. Забрал. Че, давай эту кину. Опа. Полетел. Догоню. Кругами бегает, у меня даже голова закружилась. Вот он прибежал. Пришло время попрощаться с домиком на дереве. Ночь я здесь провел. Было хорошо. Не было дождя, к счастью. Давай, пока, домик. Пойдем уже домой. Все. Дождик так и покапывает. Небольшой. Ну, возможно, он разойдется. Потому что даже солнце не выглянуло с утра. Как-то так, знаете, пасмурно. Вот такая вот получилась ночевка. В домике на дереве. Необычная. Самая необычная ночевка, которая у меня была. Я все еще под впечатлением от этого вида. Вот эти вот фонарики. То, что я был наверху. Удивительно, что нас не доставали комары. Но я был побрызган средством. У пёселя ошейник. Может быть, поэтому. А может быть, потому что мы наверху были. Не знаю, пишите свои догадки в комментариях. Какая следующая серия будет? По идее, уже надо строить землянку. Уже поджимает время, лето вовсю идет. И чем больше я тяну, тем меньше времени остается. Поэтому надо заниматься стройкой. У меня место вроде как найдено, но надо еще сходить туда на разведку. Ну, пишите комментарии, ставьте лайки. Обязательно подписывайтесь на канал, если не подписаны. Ставьте уведомления, чтобы не пропускать следующие серии. Ну и все. Всем пока, всем мир.